Самая большая советская атомная подводная лодка в истории. В течение 20 лет это смертоносное ядерное оружие скрывалось в морских глубинах. Но холодная война закончена, и «Тайфун» должен быть разрушен. Стоп, надо пока, стоп. Им нужно разобрать, дезактивировать и утилизировать 2 ядерных реактора, заполненных радиоактивными отходами. Незначительная авария может вызвать радиационную катастрофу.